Записываю обучалки с 10 по 6 ступень включительно. Вот это видео будет 10 плюс 9 ступень. Буду смотреть по бумажкам, подглядывать, чтобы поменьше времени потратить. Итак, поехали. 10 ступень. Итак, на месте и с передвижения. Как качать, вы должны уже знать. Вот если я стою... Помни, да, что не вот так вот, а не кричать. Мы отрываем пяточки. Вот. Раз, два, три, четыре. Желательно, чтобы кроме этого работал таз. Раз, два, три, четыре. Еще лучше, если будет голова работать. Чтобы не вот так а вот. когда мы все это совмещаем, ну, допустим, я совмещу сейчас таз и голову, да, смотри, что я делаю. Раз, и, два, и, три, и, четыре. Заметьте, что корпус у меня остался на месте. Вот, и, раз, и, два, и, три, и, четыре. С ногами. Раз, два, три, четыре. Это в идеале. Если вы только-только начали заниматься, то, в принципе, вот так тоже бы не было. 4. Но обязательное условие это акцент наверх. Раз, два, три, четыре. Чтобы не было. Это не та подача. Дальше. Качественное месте. Из передвижения. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Можете вперед пошагать. Назад пошагать. Хоть по кругу ходите. Раз, два. Ничего там сложного нет. Вот. Шаги быстрые, то есть, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, качем нападал. Если он будет нападать, то не за счет автомата. Дальше. Что у нас дальше? Отбивать рабочий ритм. Сразу говорю. Рабочий ритм. Это нужно очень хорошо слушать. Ну, во-первых, это нужно слушать. В общем, это бочка и клэп. Бочка глухие звуки, клеп, звонки. Поехали. да? А идет звук глухой, допустим. Потом идет звук. Так вот, наклад, соответственно, вы хлопаете в ладошку. А на бочку вы шагаете. Ну, такой звук. Ну, хотя бы минуту вы должны Потом специально так подберу, выложу, чтобы вам под него можно было потренироваться. Дальше. Простейшее традиционное упражнение. Это называется «Смотри урок вот, номер один». Там вот кач уже нарисовано уже. Вот ваше упражнение. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. То есть, когда у вас одна рука работает на три счета. Два, три, раз, два, Соответственно, другой вы рука тоже самое. Было бы очень здорово, если бы это делали шеменно. Еще более здорово, но это уже позже. Когда вы будете отбивать ногами бочку, <плево> да, И работает все это в рабочей ритме. Допустим, ногами бочка, руками да Вот вы делаете То есть смысл понятен. Это варианты для него. Дальше Степ для раз. Отлично. Во-первых, разбираемся с ногами. Ноги. Вот мы стояли, ноги вместе. Раз, два. Стою сейчас на правой ноге. Смотрит на вперед. Пятка не вылазит. Левая смотрит в диагональ. Что я делаю? Я начинаю шагать с правой. Раз, два. Встал налево. Раз, Давай, обязательно поднимать пятки. Если будете делать вот так, вот, то это полная ерунда. Потому что вы не отбиваете ритм ногами. Будете потом опять в ритм работать. Пум -пум. -пум Тум -пум -тум. -пум Тум -тум. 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 Понимаете? Поэтому вот пам, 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 пам. -пам. Это то, что в десятой ступени. Дальше поднять. Девятая ступень. Ее будет длинная музыкальной длительности. Что это такое? Целая музыкальная доля это 4 счета. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Половинка, два счета. Раз, два, раз, два, раз, два. Четверть. Каждый счет. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Восьмая. Это уже Получается половина целых, 0,5 и раз, и два, и три, и четыре. Как это использовать? Есть такая игра, позировка называется. Допустим, начинаем мы в целом. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. То есть на каждый первый еще момент положения тела. Потом у нас идут половинки. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два. Потом на как еще? Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. И потом уже до восьмой это сложнее. Раз и, два, и раз, и два, и раз, и два, и раз, и два, и раз, и два. Там уже сложнее. Вот когда вы научитесь делать позировки с этими делами, и я, допустим, скажу, ребята, делаем целый Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Потом скажу, делаем там четверть. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Скажи, делай восьмой Раз, и два, и раз, и два, и половинки. Раз, два, раз, два. То ваша голова работала очень хорошо. Мы этим должны будем заниматься. Дальше. Мударные инструменты. Клэп, я уже сказал, это звонкий звук. зачастую он четный. Второй, четвертый, шестой, восьмой. И бочка. Глухие звуки. Все вместе. А, бочка. Клэп. Там еще хэт. Хэт это одна восьмая. Знаете, когда барабанщик сидит, у него такие тарелочки. у меня. Вот это хэт. И еще дополнительные музыкальные всякие переходы, звуки. Всякие разные. Допустим, трек-шоу. Вот это вот, да, эти, что-нибудь. Это вот что банутные звуки, там, гитара там, какая-нибудь где-то сыграла, там, да, там, там стекло разбилось было, с проехала, все удобные звуки. Все вместе, там, составляем группу. Если вы танцуете. Когда все вы это чувствуете, когда все вы это можете разыграть. Но самое главное это рабочий лист. Это самое важное. Дальше пойдем. Упражнения на изоляцию различные, да? Поехали. Это шея вперед назад. Это шея влево вправо. Вот вы идете по точкам. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Потом по кругу. Соответственно, также в другую сторону. Плечи. Вот. Раз, два. Вот эти два положения. вот эти два положения. Восьмерочку делать. Раз, два назад, два вперед. Потом по кругу. без корпуса. Корпус. Вперед, назад. Вперед, назад. Влево, вправо, влево, вправо. Соединяйте. Раз, два, три, четыре. Потом по кругу. Старайся, чтобы таз стоял на месте. Таз. Ничего сложного. Вот влево вправо, вот вперед назад право. Лучше, конечно, мышцы зажимать. Пум, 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 пум. Получается, как в Два, три, четыре. Два, три, четыре. Потом, погнали, погнали, Да, и эти штуки все. Внутрь, внутрь. Здесь колено в сторону отвели, внутрь ногу поставили. Отвели, колено внутрь ногу поставили. Вот так. ноги расслабляйтесь, и получается такая штука. Наружу камеру внутрь, а наружу поставить. Внутрь. наружу помогает Помогаете, видите таз. Вся ваша изоляция. Дальше. Правильно прожимать мышцы для пап. Пап бывает. Руками, ногами, ногами, клетка и шеи. Начнем сверху вниз. Шея. Прожимайте. Смотрите, я должен тянуть подбородок вниз, чтобы создать сопротивление на езды прежде вот эти мышцы, ну что я должен сделать? под, под руку положил, я рукой даю сопротивление наверх, а головой сопротивление вниз. Напрягаются вот эти мышцы. Соответственно, когда рука на вот я либо назад давлю, либо вот еще под, под верхушку, да, наверх назад. Когда делаете правильно, то только бугорок плавит. Она сейчас не видна. Вот. Далее, пап, Влево, вправо, по черепушку прожали, прожали, то есть надо подавить, чтобы мышцы прожали. Дальше, грудная клетка, я вам уже показывал, поднимается диафрагма. Никаких вот таких вот движений быть не должно. Есть два варианта. Кто-то просто мышцами грудными делает, вот вроде, немножко плечи назад вниз, то вот есть вот мышцы все собирают, да? Тут еще собирает, но я, вот допустим, как меня очень пищит, я поднимаю диафрагму я вот живу убираю, да, поднимаюсь и на пятках вперед вверх. Вот. вот. это подержать, опустить, подержать, опустить. Это прожим. Дальше руки на мотоцикл сели, вот эти вот мышцы были напрягать. Наверх сопротивление дали. Вон туда, высоко. Даже подойдущий сопротивление. Вот, наверх. Дальше. Два вентиля взяли, внутрь. Должна быть напрягаться, реглава мышца плеча. Дальше ноги. Вспоминаем, стоите на одной ноге, 5 рублей, таз собрали. Стоите, если на этой ноге, значит она до конца уклоняться не должна. Вы должны разогнуть ногу, но не до конца, чтобы усилие было в ягодице и акцент шел вперед. Это правильное решение. Пум, пум, пум. Бить не надо, только пожимать. Дальше. Правильно? Без спа, Руки, во-первых. Руки. Вот. Там качайте, мне ничего делать не надо. Вот. До плеча довели. И спокойно держите, Раз, два. Обязательно вторая рука должна уходить назад. Если будет вот так Некрасиво. Вы двухмерно занимаетесь. А так больше вверх поднимаете. Вот. Кач, кач, кэч, кач И, соответственно, ноги вот ваш пам, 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 пам. Вы на руки пам, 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 пам. Это вначале вот так учите координацию рук и ног. Дальше отдельно пам, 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 пам. Добавляете кэч, пам, пам, кэч, пам, пам, кэч, пам, пам. пам, пам. Пам. Том -том -том. То есть пап вы не делаете, вы просто делаете схему. Все, вот это красный спак. Дальше. Патиденс фоконус. Вот наша ноги. Вот корпус впереди немножко. Чин, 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 чин. -чин. Как делать? Пам, и вперед. Направляем. Пам, пам, Пан, пам, пам, выбор гарантий. Ну, да. Там, там, там. Там, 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 там. Весь фокус. Дальше. Помнишь им? О. Рука. Раз. Два. Раз. Два. И обычный приставной шаг. Только скачемся делаем. Пан. Здесь. Вниз. Самое главное, чтобы вас не кто туда-сюда. Корпус взяли, держим. Раз. По сути, все. Десятое, девятое.